Желайте добра. В этом все спасение. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга. И ближнего своего сам себе. В этом все спасение. Желайте всем добра. Сочувствуйте всем, помогайте, утешайте. Тяготы друг друга носите, так исполните закон Христов. Прививайте детям, что отца и матери, да благо тебе долго на земле будет. Как значимы эти слова. Если бы дочь слушала мать и поступала так, как она говорила, она бы не понесла столько скорбей, досады, не строить, сколько она понесла, а некоторые будут нести, а некоторые до последних дней будут нести. За то, что однажды сын не послушал отца и сделал по-своему. Вникните вы в эти слова. Это заповедь блаженства. Тысячелетия прошли, она до сегодняшнего дня живет. В семинаре Духовной Академии сдают экзамены по ней. Уст самого Господа Моисей, Боговидец, получил его.